Кашель после болезни никак не проходит. Разбираемся, почему так происходит и что делать. Вроде бы уже выздоровел, а кашель все никак не отпускает. Это называется постинфекционный кашель. И это не новая болезнь, а просто этап выздоровления. У взрослого человека он может задержаться надолго, вплоть до 8 недель, и это нормально. А вот у детей все обычно проходит быстрее, где-то за 2-4 недели. Все дело в том, как заживают наши дыхательные пути. Вирус повредил слизистую, и рецепторы стали очень чувствительными. Теперь кашель вызывает любая мелочь. И главное, вируса в организме уже нет. Кашель — это просто признак заживления. Но часто, пытаясь его лечить, мы делаем только хуже. Вот самые частые ошибки, которые только затягивают выздоровление. Чего делать не стоит. Скажем, отхаркивающие сиропы. Они увеличивают количество мокроты, и кашлять приходится еще больше. Или вот постельный режим. Без движения и свежего воздуха легкие очищаются гораздо медленнее. Так а что же тогда делать? Все просто — помогать организму, а не мешать. Сравните, вот что реально работает, а вот что, наоборот, может только навредить. Ключевая задача — увлажнять дыхательные пути и помогать им мягко очищаться. Вот простые способы. Но бывает, что кашель — это не просто заживление. Когда же нужно идти к врачу? Если кашель длится слишком долго, усиливается, вернулась температура или появилась одышка, пора к врачу. И тем более, если появилась кровь в мокроте, приступы до рвоты или сильная слабость.